В этом ролике я буду выполнять задания от ютуберов, и сегодня мне дал задание Клоус. Задание для свиста от Клоуса. Братанчик, что тебе нужно будет сделать? Все очень просто. Смотри, заходишь в ММ либо в закладку бомбы и делаешь эйс. И если ты это выполняешь, то твои зрители подпишутся и поставят лайк. Вот так вот. Ну что, давайте выполним это. Ну что, задание выполнено, подпишись.